Всем привет! И это мое новое видео на моем YouTube канале. Я считаю, что это просто победа. И я хочу начать с того, что я прожила в Люксембурге 4 месяца, поэтому я хочу немножко рассказать про эту страну. На самом деле страна Люксембург очень маленькая. Это как примерно 3 Киева вся площадь. А сам город, столица Люксембург, тоже очень маленькая, 51 квадратных километров. И это примерно как 1/7 часть Харькова. Поэтому сильно здесь ты не разгуляешься. Такие реалии жизни нашей. Люксембург очень разнообразный. Тут находятся замки, старинные музеи, мосты, старинная архитектура. А вот с другой стороны здесь находятся современные здания из бетона и стекла, административно-промышленные центры, банки. Это просто отдельная тема, я считаю. Банки, здесь их очень много и просто. А также торговые центры и современные музеи. Первый факт про Люксембург – это то, что эта страна расположена в западной части Европы. И она граничит со странами, как Бельгия, Франция и Германия. И нет, это не часть Германии, не часть Бельгии, не часть Франции. Люксембург – это отдельная страна, отдельная. Вот. Первое, про что я хочу рассказать, это старинная часть Люксембурга. Она называется Хамелиус. И я хочу рассказать про первую достопримечательность нашу. Это площадь Конституции. Прям центр города. Это мемориал «Золотая дама», которая была воздвигнута в 1923 году. Этот мемориал в память о Первой, Второй мировой войне, а также о Корейской войне. Высота этого памятника составляет 21 метр. Плавно мы передвинулись на еще одну площадь Люксембурга. Ее называют сердцем города. На ней находится памятник герцогу Вильгельму II. Но, к сожалению, сейчас эта площадь на реконструкции. Но я все равно немножко подсняла ее, поэтому внимание на экран. Еще один факт, который я хочу рассказать о Люксембурге, это то, что единственная страна, которая остается великим герцогством. Государство стало таким после поражения Наполеона в 1815 году и остается таким по сей день. Надеюсь, это не звучало как какая-то лекция по истории, да? Просто факт, ребята. Это остается просто одним фактом. Спасибо. Местный Нотр-Дам. Это римско-католический собор Люксембургской Богоматери. Стиль поздней готики, различные компоненты, вдохновленные стилем Возрождения. Этот собор был построен в 1613 году. Отдельную часть ролика я хочу посвятить средневековым улочкам. Это просто любовь на селекан. На них находятся различные кафешки. А также магазины мировых брендов. По типу Gucci, Louis Vuitton и все в этом роде. Еще один факт про Люксембург – это то, что старинные кварталы города входят в число объектов всемирного наследия ЮНЕСКО. Бульвар де ля Корниш. Это, конечно, очень пафосное название, но и сам этот бульвар тоже очень красивый. Этот бульвар длиной 12 километров. Пешеходная тропа, которая тянется мимо городских укреплений 17 столетия. С этого бульвара открывается обалденный вид на старую часть города и на реку Альзет. Это место называют самым красивым балконом Европы. Ну и в принципе, если ты введешь в гугле Люксембург, то там будут картинки этого прекрасного балкона. Плато де Сен-Эспирт.
Я надеюсь, я правильно прочитала. Если нет, то извините меня, пожалуйста. В этом месте теперь находится окружной суд Люксембурга. И с этого места также открывается красивый вид на город. А еще тут есть прикольные вазы. Почему бы и нет? Да. Официальные языки Люксембурга, их 3. И первое это люксембургский. И да, такой язык есть. И всем друзьям, которым я это рассказываю, они тоже такие люксембургские. Что? Что это такое? Вау! Я такого не знала. Я тоже такого не знала, поэтому не бойтесь, я с вами. Второй язык это французский и третий немецкий. Мы добрались до самого интересного. Казино Люксембурга, просто форум современного искусства. Прикольно, что есть в этом казино. Я туда, конечно, не заходила, но если смотреть с улицы, то там есть надпись No War. Очень прикольно светится ночью. Плац де Пари. Это пешеходная улица, преобразована в 1986 году. И она очень красивая, потому что она очень сильно похожа на Париж. Мне она очень нравится. Там такие красивые здания, ребята. Я вам сейчас все покажу. Совсем недавно поставили там Эйфелеву башню. Там находится много булочных, кафешек и просто места, где можно посидеть. Тут даже висят какие-то тряпки, но это тоже очень красиво выглядит. Современное искусство, ребята. С этим ничего не поделаешь. Пар-па-пам-пам. Прямо сейчас мы переместились в деловую современную часть города. Этот квартал называется Кирберг или Кирчберг. Я так и не узнала, как правильно, но именно в этом районе находится Европарламент. И до него мы еще дойдем. Первое – это Национальная библиотека. Библиотека была основана французской администрацией в 1798 году как городская библиотека Люксембурга. А в 1899 году получила статус национальной. Ура, наконец-то! Ценными книгами библиотеки являются 840 рукописных и 150 инкунабул. Вот, если кто не знал, я сама не знала, что это такое, ну поэтому вот определение для вас. Люксембургская филармония тоже очень красивая, была открыта в 2005 году. Носит имя Жозефина Шарлотты, жена великого герцога Жанна, скончавшейся за полгода до его открытия, к сожалению. И вот мы дошли до этого прекрасного факта, то что Люксембург занимает первое место среди всех городов по мере количества расположенных в нем банков. Из вышеперечисленного факта вытекает следующий. Люксембург находится на втором месте в списке самых богатых стран мира. Музей современного искусства. Первые планы создания в Люксембурге музея современного искусства относятся к концу 1980-х годов. Строительство обошлось государственной казне в 88 миллионов евро. В стенах музея представлены различные направления современного искусства. Живопись, фотография, графика, мультимедиа, мода и дизайн. Еще один факт, который радует, наверное, всех людей, и украинцев в том числе,
то, что в Люксембурге бесплатный проезд на транспорте. Абсолютно на всем. На поездах, которые ездят по Люксембургу, а потом трамваи и автобусы. Вот мы и добрались до самого интересного – Европарламент. Вообще Европейский парламент заседает в Страсбурге. Другие города – Брюссель и Люксембург. Красиво, очень красиво. Знаете, что самое главное? То, что во всех 3 Европарламентах повесили флаг Украины прямо перед зданием Европарламента. Вот мы и посмотрели центр Люксембурга, 2 района. Да, здесь нет никаких развлечений, в принципе. Может быть, я их не нашла. Но, как я почитала в интернете, часть людей считают, что в Люксембурге есть где погулять. Часть людей считают, что там очень скучно, что это страна для работы, для людей, которые уже постарше возрастом. Но Люксембург – это страна, где находится природа, горы, умиротворение. Особенно, если выезжаешь за пределы города Люксембурга, за пределы столицы. Там есть очень красивые горы, похожие на Карпаты. Но здесь есть на что посмотреть, особенно в центре города.